Друзья, смотрите, клип снимают на берегу моря. Но сейчас такой ветер холодный, бедный, как они там раздеты. Идем в сторону кемпинга. Посмотрим обстановочку. Сегодня 20 сентября. Вот такой вот прикид у меня на сегодня. Оделось тепло, потому что ветер дует и прохладненько. Еще люди стоят с палатками, сейчас покажу вам. Но мне кажется, может, просто ливень сильный был и дорогу затопило, и они выехать не могут, из-за этого стоят. Не знаю, но ночью холодно. Смотрите, стоят еще люди с палатками. Вон там, в кустах. Жене стало интересно посмотреть, затопило ли там дорогу. Ну, сейчас посмотрим. Ой, там далеко еще где-то тоже кто-то стоит с палатками. Тю, блин, 20 сентября. Капец. Остановочка на дороге. Мне сегодня уже чуть полегче. Может, даже температура прошла. Ну, конечно, так жестко. Я давно не болела. Прям капец меня, конечно, накрыло. Ого, так тут вообще хрен выйдешь. Реально, что они там стоят? Потому что хана. Ёперный балет, я в шоке, тут вообще хрен выйдешь. Не знаю, может, там есть какая-то другая дорога. Но болото здесь конкретное после дождей. Ну и... Знаю, Жень, посмотри, это вообще. Ну тут застрянешь, тут хрен выйдешь. Там тоже вон болото. Ракушек навело после шторма очень много. Разных красивых и рапанов очень много. Смотрите. Весь берег прям засыпанный. Почти уже дошли до заповедника. После дикарей остались. Прикол. Конкретно.
последний день на море. Сидим сейчас, отдыхаем. Купили крабов попробовать. Креветки вчерашние еще остались. Пиво. И такой вид. Ветер стих. Уже жарко даже стало. Красиво, как сейчас. Закат. Эх, не хочется уезжать. Но пора уже. Холодный. Блин, ну классно, конечно. Не хочется домой. Хочу заснять вам закат. Очень красивый. А там сзади луна такая огромная. Может, на камере, конечно, оно не так видно. Но, блин, она реально такая большая. И такой цвет у нее какой-то оранжевый прям. Жалко, что камера так не передает. Но это капец. Эта луна вообще неестественная. Блин, ну какая она огромная. Только 19:18 уже так потемнело. А, потому что тучки нашли. Сейчас бы было бы светлее. Да, луна, конечно, дает жару.